свежие эмоции после матча, прокомментируйте сегодняшнюю. Я скажу, сегодня была хорошая игра, соперники хорошие. Мы готовились на них, мы настраивались. Нам, мы должны были справиться с основными игроками. У нас был настрой. Мы сыграли в защите, и это придало, ну, дало нам результат. Мы выиграли сегодня игру. Спасибо. Пока свежие эмоции, прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшнюю матч. Главная задача, которая стояла перед командой, перед нашей командой, сегодня было нейтрализовать флоренцев. Я думаю, что сегодня мы с этим справились. Контролировали поэтому всю игру. Немножко команда Кривого Рога потеряла свою игру. Вот. Но есть над чем работать. Не справились с Фрезером. Он забил 26 очков и был лидером команды. Очень много неприятностей в первой половине доставили нам два больших. Из 36 очков Кристанович и э, Зибейк, э, да, он забили 21 очко. Поэтому в перерыве сделали установку концентрации на этих игроках. Ну, естественно, и на флоренсе Я думаю, что у нас получилось. So I think the last quarter we didn't have enough energy. You know, um, we try to find energy from somewhere, either playing defense or knocking down some shots. But tonight they was a the better team. You know, they came out and played kind of better offense than we did. No, we played yeah. well. The first quarter прекрасный, скажем так. На последней четверти было недостаточно энергии, из-за этого мы очень много совершали ошибок в защите, промахивались очень много с дистанции. Они сыграли лучше в этот раз. Карлиц, прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний матч. Старались сегодня играть с энергией и, как бы, конечно, хотели дома выиграть но Гаверла показывал хороший баскетбол и, и конечно чтобы, чтобы, быть, быть, чтобы сегодня выиграть нам конечно не хватило везения и ротации игроков. Да, мы когда подустали, подустали, Гаверла как бы обороты не снизила но также продолжала играть уверенно да, и нам как бы было трудно выровнять эту игру. Да, как вы знаете, да, у нас э, травмированные игроки, да, и, и, и это было, я думаю, э, э, это нам не помогло, чтобы сегодня да, показать, э, показать лучший баскетбол, больше энергии, э, чтобы, чтобы сыграть на раундах и выиграть сегодня.